Всем привет! Давай посмотрим положение на французском. En bas. En bas. À côté. À côté. Derrière, derrière, dessous, dessous, dessus, dessus. Devant, devant, en haut, en haut, sous. Sous, sur, sur, vers, vers. Nadius vam naravitia. Не забывайте подписать, если вы хотите узнать, когда я опубликую новое видео. Спасибо за вашу поддержку. Пока!